Какие угрозы этого процесса реформирования, которого очень ожидает общество, могут быть, если, которые да, могут я, не позволить это если сделать. Если вы слышали э, то, что я сказал, что нам предстоит поменять все, потому что страна э, была извращена коррупцией, это очень слабая страна, то угрозы очень велики. Представь себе, очень тяжело больной человек. Каковы угрозы? его реанимации и лечения, они очень велики, потому что для того, чтобы реанимировать больного человека, применяются лекарства, которые могут дать очень тяжелые результаты. Угрозы велики, но отказываться от этого невозможно. А вы увидели работать. позитивы в этой презентации, в этих да, идеях? Да, мне очень нравится Шимкин, я прямо могу сказать. И своей историей, своей жизни, и подходом. Он очень отличается. Он, если хотите знать, принципиально отличается от э, бюрократов такого уровня, который я э, навидался немало. И то, что предлагается, тоже. Предлагается очень понятно, что предлагается. Я еще раз предлагается поменять все. Потому Хорошо. что все, э, я бы сказал, сгнило. Последний вопрос. Как вы считаете, в Украине хватает людей, которые бы могли делать эти реформы? Вот реально? это главный вопрос. Нужен призыв людей Майдана, вот в широком смысле слова, я перечислил таких. Тех людей, которые, у которых возникло государственничество. То есть тех людей, у которых страна внутри. Они готовы когда они ежедневно занимаются делом, они готовы помнить об интересах государства. Они не перейдут к критиканству и э, не, их оппозиции? Нет, надо привлечь. Но, быть, призыв этих людей в бюрократии. Спасибо. Да. Всего доброго вам.